Друзья, всем привет! Сегодня мы будем тестировать Android. Тестирую я его в простых условиях у себя на работе. Сейчас идет запись через телефон, и я его подключу петличку к диктофону и послушаем, что там есть. Ну, не то, что есть там. Посмотрим, как он будет себя вести и как звучать. Ну вот, запись пошла, и вы теперь можете услышать непосредственно запись в этот микрофон и сравнить его звучание, как он говорит в обычной обстановке в комнате. Расстояние до телефона сантиметров 40, наверное, и поэтому, если мы отодвинемся еще дальше, то вы можете слышать, как сейчас звучит телефон, да? И сейчас я покажу вам звук на петличке, как звучит петличка. Поэтому, по-моему, это самый лучший вариант, такой простой, надежный для блогеров, которые только начинают вести свои видео, вести свои блоги. Ну и в работе, конечно, если у вас нет более дорогостоящих систем каких-то, вот этот простой микрофон петличный Android будет очень надежным и хорошим спутником для вас и обеспечит нормальное, надеюсь, звучание. Я же сейчас не слышу, только на постобработке я услышу при монтировании, что там за звук. Может быть, действительно полное дерьмо какое-нибудь, а я вам тут советую. Ну, постараюсь выложить его так, как он есть, без всяческой обработки. То есть, может быть, только единственной громкость увеличу там, где это необходимо, если уж совсем будет плохо. Или вообще не буду трогать, и вы узнаете, услышите, как оно все там видно и слышно. Ну все, у меня запись выключаю.